Всем привет! Сегодня я за Майкл Десанту купил катер. Вот стоит катер. Вот первая лодка, которую я купил. Эта лодка стоит 22 тысячи. Купи яхту сегодня. Бля, это самолеты. Вот. Вот эту я лодку купил. Она 25-160. Это уже при взгляде на смертельно низкую цену вас должна прилить кровь к чреслам Сан-Трэп. Двухкатер, его двигатель мощный ровно настолько, что вы без труда смогли вляпаться в неприятности. Эта лодка станет самым подходящим подарком вашему избранному ребенку, когда ему станет 16. И вы поймете, что шанса сделать из него нормального человека у вас уже нет. Вот поэтому и покупайте всегда такую лодку. Вот как она выглядит. Вот лодка. Никогда не думайте, денег-то у него и так много. У него вон 62 355 долларов у Майкла. Давайте покатаемся. А то вон у всех катера есть, все такое. И я решил себе катер купить. Это вот хороший катер. Звук у него тихий, поэтому не слышно, как будто он вообще не едет. Но он там самолет садится. Мистер К-10, ваш заказ доставлен к вашему причалу в яхт-клуб. Благодарим за покупку. Подтверждение права мистер К, ваш заказ, так далее, сторис доставлен к вашему причалу в яхт-клуб. Благодарим за покупку. Отдел продаж. Вот. И вот такая вот у нас хорошая яхта. Стоимостью которой стоит 22 тысячи долларов. Вот как.
Козел, а? Ладно, хрен с ним. Можем вон потом соседскую взять. Это чья-то другая яхта. Я не знаю, что тут сменить. Все. Поэтому покупайте вот эту вот пристань. Все. На этом видео у меня заканчивается. Всем пока.